Алексей Михайлов задумчиво смотрел на потолок в камере следственного изолятора. Наступал последний день перед этапом в исправительную колонию. Он до последнего надеялся на условное наказание, но стараниями отца одного влиятельного сына, седого, 70 лет, получил реальный срок. Вот и дожил вместо спокойной старости, нары и похлебка, с горечью думал Алексей. Когда-то он представлял старость иначе: тихие вечера с книгой, запах свежей травы, разговоры на лавочке. Но судьба распорядилась иначе. Совесть его была чиста, жалеть о содеянном он не собирался. Сосед по камере спросил: «А тебя-то за что сюда?» «Превышение самообороны», — спокойно ответил Алексей. «Под окнами моего дома 3 подвыпивших парней на девчонку набросились. Она кричала, а я не выдержал. Взял ружье, хотел только испугать, но не заметил, что патроны в стволе. 2 убежали, а 1 получил ранение в ногу. Отвез его в больницу. А он оказался сыном богатого папаши, вот и добились, чтобы меня отправили за решетку». Так начались настоящие мучения. В колонии Алексей едва переступил порог камеры, как услышал резкий голос: «Куда сел, старик? Вставай!» Перед ним стоял высокий, плечистый заключенный с татуировками, Дмитрий Волков, известный как Волк. «Думаешь, я не знаю, за что ты здесь?» – прошипел Волк. «Ты моему брату жизнь испортил». «Твоему брату так и надо», – спокойно ответил Алексей. «Чтобы знал, что к девушкам с грязными руками подходить нельзя». Волк взвился, но надзиратель вовремя вмешался. В ту ночь Алексей впервые позволил себе слезы. Никогда раньше он не плакал, но бессилие и отчаяние переполняли душу. Единственной поддержкой были письма от Ольги, той самой девочки, которую он спас. «Здравствуйте, Алексей Михайлов. Держитесь. Я вас жду. Люблю и скучаю», — писала она, и эти строки согревали его в холодных стенах колонии. Каждый день был испытанием: холод, голод, унижение Волка. Но Алексей держался ради Ольги, она стала для него как внучка, как лучик света среди тьмы. Однажды на складе промзоны рухнула старая балка. Волк оказался под ней, и Алексей, не думая, спас его, получив травмы сам. Волк, ошеломленный, молчал, помогая выбраться из-под обломков. Через неделю пришло письмо от Ольги: «Мне разрешили приехать к вам на свидание. Пусть всего 10 минут, но я дождусь». Эта встреча была для Алексея бесценной. Девочка бросилась ему на шею, назвала дедушкой и заплакала. На следующий день подполковник сообщил: срок сокращен до 6 месяцев. Вместе с письмом пришло послание от Волка: «Спасибо за спасение. Простите за все». Слезы подступили к глазам Алексея. Когда за его спиной захлопнулись ворота колонии, он вдохнул свежий воздух. Навстречу бежала Ольга, и они обнялись крепко, как никогда прежде. Алексей понял: жизнь продолжается, и теперь все будет хорошо.